Сразу после появления обзора появилось огромное количество критики по поводу того, что аппарат скрипит. Вот. Собственно говоря, я хочу показать, как я им пользуюсь. Просто набираю цифры, вот нажимаю клавиши. Я думаю, слышно. Что, скрипов нету? Скрипы есть, да, действительно, если вот так сжимать специально аппарат, он будет скрипеть. Но, я не знаю, вот если в жизни вот так вот берете телефон и относите его с жестокостью к уху, ах ты сволочь, я за тебе деньги заплатил, ну я не знаю, ну честно, я по крайней мере, ну по крайней мере у меня вот не скрипит, у вас может и скрипит, ну вот я не знаю, как можно его взять, как. Нажимаю все клавиши. Не, ну так, конечно, если со всей силы. А по поводу задней крышки. У меня самого Samsung M150. У него крышка уже приклеена. Вот. У него механизм чуть-чуть другой. Правда, вот, пришлось приклеивать. Вот так вот. Здесь у меня крышка сама в кармане не снималась. То есть я знаю, что такая проблема существует, но вот здесь вот я вот так делал много раз. Крышка сама по себе не слетает. Вот. Собственно говоря, вот о чем разговор. Я не знаю. Так вот, у меня, по крайней мере, так себя ведет аппарат в руках. У вас может быть в другом. Это зависит, видимо, от строения руки, длины пальцев, положения звезд и так далее. Спасибо, до свидания.